Ephesians 2. Итак, Ефесянам 2. We see in verse 6 that it says he's going to show his kindness to us in the ages to come. В шестом стихе мы только что говорили, что он покажет доброту в грядущем веке. Сделай чуть громче. Gracias. Okay. Не вам. All right. Yeah, just a little bit more. Еще чуть-чуть. Сделай just a little bit more. I don't work so hard. Okay. Yeah, that's easier. Вот так легче. All right. So verse, the next verse. Следующий стих. Says, for by grace you've been saved. Восьмой. Ибо благодатью вы спасены. Through faith. Через веру. That's not of yourself. И это не от вас. But it is the gift of God. Но это Божий дар. Not of works. Не по делам. Because we would boast. Чтобы никто не хвалился. Ефесянам 2, уже 9 стих. So this verse explains salvation. Этот стих объясняет спасение. Right, salvation is a gift we receive. Спасение — это дар, который мы получаем. But we do pay for it. Но мы платим за это. We pay with faith. Мы платим верой. Right? That's what God wants us to give him, faith. Вот что Бог хочет, чтобы мы ему дали веру. And if we give him faith, he gives us salvation. Если мы ему даем веру, он дает нам спасение. It's a gift. Это дар. It says here that if we were to boast, it says here we would boast if it was something we did. И здесь говорится, что мы бы хвалились, если бы это было заслужено нашими делами. Heaven would no longer be heaven. Рай уже не был бы раем. Because you would have to spend eternity listening to everybody saying why they deserve to be there. Потому что вам пришлось бы провести вечность, слушая как рассказы других, как они попали в рай. Right? How boring would that be? Как бы это нудно было. Yeah, yeah, you already told me. You told me. Yeah, how да, good you were. Успокойся, you know? Ты мне уже это yeah, рассказывал. I know about the gift you gave to the church. Да, я знаю, что ты там церкви дал много yes, денег. Yes, and I remember you fasted 41 days. Да, я помню, что ты 41 день постился даже. Да, да, все, хватит рассказывать. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Опять треп. But it says it's a gift. Но говорится, что это дар. We all come through the same doorway. Мы все входим в одну дверь. Right? We're all equal. Мы все равны. No one can say, I deserve it more than you. Никто не может сказать, что я этого заслуживаю больше, чем ты. But it's all because of what he has done for us. Но это все потому, что он сделал для нас. But then the next verse talks about good works. Но следующий стих говорит о хороших делах. So there is a place for good works. То есть есть место для добрых дел. But it's not for salvation. Но это не для спасения. See, good works are you experiencing the plan God had for you. То есть хорошие дела — это то, что вы испытываете тот план или то предназначение, которое Бог имеет для вас. Not the sacrifices you make for God. Не те жертвы, которые вы приносите Богу. When you read the passage in Samuel I gave you, you'll see that about sacrifices. God says, I don't want sacrifices. Когда вы будете читать вот эти места Писания о Сауле, то вы найдете там, что Бог говорит, мне не нужны твои жертвы. He said, I want obedience. Мне нужно послушание. What does he mean? Что он имеет в виду? Because then he says, I will seek a man who's after my heart. Then he says, I want a man that will be after my heart, which was David. И Бог говорит, что вы увидите тоже, когда будете читать, что я ищу человека по сердцу моему. And in the book of Acts it says why David was man after God's heart. И в книге Деяний говорится, почему Давид был человеком по сердцу Бога. Because he did everything God said to go do. Потому что он делал все, что Бог говорил ему сделать. See, dead works are also in the New Testament. It talks about. Мертвые дела есть тоже в Новом Завете, о которых говорится. Dead works are the sacrifices or works we make for God. И мертвые дела, а также жертвы — это та работа, которую мы делаем для Бога. Okay, so why do we make dead works and sacrifices? Почему же мы делаем мертвые дела и приносим жертвы? Because I feel guilt.
Потому что мы чувствуем вину. See, I feel shame. Потому что я чувствую стыд. Sorry. And so because I don't trust in the blood of Yeshua, потому что я не доверяю крови Иешуа. When I do something bad, I feel like I should do something good to. Когда я делаю что-то плохое, я теперь понимаю, что теперь нужно сделать что-то хорошее, чтобы уравновесить весы. Or I need to punish myself. Или мне нужно наказать себя. So when I do something bad, и когда я делаю что-то плохое, then I feel like, okay, I'm not going to really pray for anything big for two or three days till I've been spiritual for two or three days. Когда происходит что-то плохое в жизни, то, например, человек говорит, я 2-3 дня не буду ничего там делать или молиться особо, потому что я должен восстановиться в духе. So I've been nice to everybody around me for 3 days. I prayed, I read my Bible. И поэтому 2 эти или 3 дня я был добрым с этими, со всеми людьми, читал Библию, молился. And so now I feel like, okay, I can trust God. Теперь все, теперь восстановился, могу доверять Богу. You know the games we play in our mind? Знаете вот эти игры мы играем в своем разуме? So what God says, но что Бог говорит? Is that He doesn't want your dead works. Что ему не нужны ваши мертвые дела. See, a lot of people come to Jesus and are forgiven of their sins, and now they want to do something for God. Когда люди приходят к Иисусу, они теперь хотят что-то делать для Бога. God doesn't want you to do something for Him. Но Богу не нужно, чтобы вы делали что-то для Него. See, that's religion. Это религия. That's religion. Это религия. You do something for God. Вы делаете что-то you для make a Бога. Sacrifice. Вы приносите жертвы. What God wants is for you to do the works He planned for you. А Он хочет, чтобы вы делали те вещи, которые Он запланировал для вас, чтобы вы делали. See, that's what this verse says. Вот что говорится в этом стихе. The works He planned before you ever were born. Те дела, которые Он запланировал для вас еще до того, как вы были рождены. In other words, your identity. Другими словами, вашу личность. Who are you? Те, кто вы есть. See? You were created with a unique purpose. Вы были созданы с уникальной целью. And this life is just the beginning of that. That's all. И эта жизнь — это начало только вот этого всего. See, if you measure your life by what happens just on your time on earth, you'll be disappointed. Если вы свою жизнь оцениваете только отрезком времени, который отделен для жизни на этой земле, то вы будете очень разочарованы. You don't have the right perspective yet. У вас еще нет правильного взгляда на вашу жизнь. God has an eternal purpose for each one of us. Потому что у Бога есть вечная цель для каждого из нас. And when you begin to understand that, it changes everything. И когда вы начинаете понимать это, то это меняет все. Otherwise, we measure ourselves by other people in the world. И если не так, то мы оцениваем себя по сравнению с другими людьми в этом мире. So the Apostle Paul said, those who compare themselves among themselves are not wise. И Павел говорит, что те, кто сравнивают себя друг с другом или с другими людьми, не мудрые. See, if I compare myself with you, если я бы сравнивал себя с вами, then I will feel either inferior or superior. Я бы чувствовал себя либо хуже вас, то есть меньше вас, либо я бы себя чувствовал превосходнее вас. Но это было бы неправильно. And that affects how I feel. И это бы влияло на то, как я себя чувствую. How I live. Как я живу. What do I do? Что я делаю. See, if people don't understand their identity, then they do the wrong things. Если люди не понимают их личности, то они делают неправильные вещи. And when other people succeed, they feel bad. И когда других людей что-то получается, какой-то успех, то им плохо. Why not me? Почему не я? Wrong perspective. Неправильный взгляд. What is success? А что же тогда успех? See, success is the approval of God. Успех — это подтверждение как бы Божье. But you're not going to see all that now. Но вы все это не увидите сразу и сейчас. That's what comes next. Это то, что приходит постепенно. That's what comes next. То, что приходит после. Everybody wants it all now. Все хотят сейчас. It's not now. Но это не сейчас. See, that's a wrong thinking in the church. Это неправильное мышление в церкви. If you're spiritual, you have it all now. Если ты духовен, то все у тебя будет прямо сейчас. Это ложь. It's a lie. Это ложь.
It's not the Bible. Это не Библия об этом не говорит. A lot of people suffer many things in this world. Многие люди страдают в этом мире. Does that mean they're not successful? Значит ли это, что они безуспешны? But there are many things, of course, we overcome. Но, конечно, мы много вещей преодолеваем. But what I'm saying to you is there's a purpose you were created for. То, что я вам хочу сказать, это что есть цель, для которой вы были созданы. So this verse then says, we are his workmanship. И здесь говорится, что мы его сотрудники. We are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand for us to do. Мы его творение, созданное во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. So I don't have to go and make great sacrifices for God. Поэтому мне не нужно идти и делать великие приношения и жертвы для Бога. I don't have to fast 3 days a week, pray 8 hours a day. И мне не нужно 3 дня поститься, 8 часов молиться каждый день. But I need to be obedient to what I was created to do. Мне нужно быть послушным тому, для чего я был создан. I need to live that life. Я должен жить этой жизнью. And that's what success is. Вот в чем успех. That's where the reward will be. Вот за что будет награда. That's where peace is. Вот где мир. That's where joy is. Вот где радость. See? Most times I go see people in ministry and they look terrible. И большинство случаев, когда я вижу людей в служении, они выглядят ужасно. Always terrible. Они постоянно выглядят ужасно и жалко. But if you're walking in what God called you to do, если вы ходите в том, к чему Бог вас призвал, that means you're going to have joy and peace. Это значит, что вы будете иметь мир и радость. Even if you have trials. Даже если есть испытания. It doesn't mean trials are easy. Это не значит, что испытания легкие. But the, Paul says the kingdom of God is not meat or drink. Но Павел говорит, что Царство Божие это не пища или питье. But it's righteousness, peace and joy. Но это праведность, мир и радость. Okay? So what were you created to do? What is the purpose of your life? Итак, для чего вы созданы? Какая цель для вашей жизни? And I believe as you surrender your heart. Я верю, что когда вы отдаете свое сердце. That if you're in the wrong place, понимая, что вы в неправильном месте. Then you don't need to change anything. You don't need to change anything if you're in the wrong place. То есть если вы не в неправильном месте, вам не нужно менять. God will make the changes. Вещи. Но Бог произведет эти изменения. He'll begin to lead you. Он начнет вести вас. You're supposed to be doing something different? Вам, например, стоит сделать что-то другое. Then God will show you. Бог покажет вам это. If a door needs to be opened, God will open the door. Если нужно будет, чтобы открылась дверь, Бог откроет эту дверь. You can trust in his character. He's good. Вы можете доверять его характеру. Он добрый. So, in order to experience then his, find out who we are. Чтобы понять и испытать, кто мы есть. We need to pray for 4 things. Нам стоит молиться за 4 вещи. And it's in Ephesians chapter 2. Это в Ефесянам 2 главе. Verse 15 to 23. 23? Yep. We have only 22 verses. Okay, then in yours it's 22. You don't get the whole thing. So then we have 1 of 3 things to pray for. Yeah. Okay, wait a minute. I maybe made a mistake. Give me 1 second here, just in case. I make mistakes like this a lot, so let me just look. Just. Don't worry. I did make a mistake. See? You helped me. Oh, no. Okay, so it's Ephesians. I know it's terrible. Oh no, shame. Okay, Ephesians 1. Ephesians 1. 15 to 19. And 19. 15 to 19. Okay. Ephesians 1, 15 по 19. 4 things, yeah? Starting at 15. 4 things, yeah? Yeah, 4 things, yeah. С 15 4 вещи. Okay, Paul says, pray for these 4 things. И Павел говорит, молитесь об этих 4 вещах. 1. Первое. Wisdom and revelation in the knowledge of him. Премудрость и откровение к познанию его.
You won't get to where you're supposed to go unless you know who he is. Вы не сможете пойти в том направлении, которое он имеет для вас, пока не будете знать, какой он. Right? If you don't know that he's loving, wise, all-powerful, если вы не будете знать, что он любящий, мудрый или всемогущий, you'll never get to what your life was supposed to be. Вы не сможете достичь того, к цели вашей жизни. Because you have to give God faith. Потому что вы должны доверить Богу свою веру. But you can't give him faith if you don't believe he's good. Но вы не можете доверить ему свою веру, если не верите, что он добрый. It's very practical. Это очень практично. Right? If you don't believe he's wise and all-powerful, you can't give him faith. Если вы не верите, что он мудрый и всемогущий, вы не можете доверить ему свою веру. Otherwise, you just believe what you see. Потому что таким образом вы верите только в то, что вы видите. Experience. Sorry? You believe what you experience. Вы верите только то, вы опираетесь только на ваш опыт. You believe what other people say about you. Вы верите только в то, что люди говорят о вас. See? You believe what you think about yourself because of your failures. Вы верите только в то, что вы думаете сами о себе по причине ваших неудач. You have a wrong identity. И таким образом у вас неправильное So you have to pray for a revelation of who God really is. Итак, вы должны молиться об откровении о том, кто Бог, какой Бог на самом деле. See, and as you begin to see who He is, you begin to feel secure. И когда вы видите, кто Он, вы чувствуете себя в безопасности, защищенными. You feel safe. Вы чувствуете себя в безопасности. Then difficulties no longer feel like what's wrong. I'm failing. И сложности больше не заставляют вас думать, в чем проблема, я падаю. Or God's not good. Или Бог не хороший, Бог плохой. Because that's the trap. Потому что это ловушка. All right, second thing you pray for? Вторая вещь, о которой стоит молиться. Is a revelation of the hope of his calling. Откровение надежды его призвания. You see, you didn't call yourself. Поймите, что не вы себя призываете. He called you. Он призывает вас. The Bible says, no one comes to the Lord unless the Lord draws them to himself. Говорится, что никто не может прийти к Богу, пока он не призовет. So you need to have a revelation now of the hope of that calling. Итак, нужно иметь откровение о надежде по поводу вот этого призвания. See, if he called you, then he will do it. Если он вас призвал, то он поможет и сделает. That has to become real in your heart. Это должно быть реальностью в вашем сердце. Otherwise you feel it's all about my ability. Иначе вы будете думать, что все зависит от ваших сил и возможностей. My connections. Моих связей. What I can do. Что я могу сделать. The third thing you have to pray for. Третья вещь. Is a revelation of the glory of his inheritance in the saints. Об откровении богатства славного наследия его для святых. In other words, you won't get there by yourself. You won't get to your destination of who you are by yourself. Другими словами, вы не сможете прийти к тому призванию, которое для вас есть сами по себе. He's made us part of a body. Он сделал нас частью тела. And what he does is he brings into your life people. God brings life into your life people who are contribute to what you need to be. Бог приводит в вашу жизнь людей, которые как бы двигаются с вами в одном направлении и помогут вам прийти к вашему призванию. So you need to pray to have a revelation. Итак, вы должны молиться об этом откровении. To understand that God has put his riches in different people. Молиться и понимать то, что Бог вложил свои богатства в людей. Apostle Paul says we have a treasure in clay vessels, in clay pots. Павел говорит, что мы как драгоценности в этих в глиняных сосудах. See, I'm an ordinary person. Я обычный человек. I'm no different than everybody else. Я ничем не отличаюсь от других. I'm not any more special than anyone else. Я не особеннее других. There's things I'm good at, there's things I'm not good at. Есть вещи, в которых я
хорошо разбираюсь, в других нет. There's things I fail in. Есть вещи, в которых я терплю неудачи. But I have a treasure in me. Но во мне есть богатство. So when I come to you, I bring to you what God has put in me. И когда я прихожу к вам, я делюсь с вами тем, что Бог вложил в меня. And that's one of the mistakes we make in ministry. И есть вот какая ошибка, которую мы делаем в служении. Is if we receive the treasure from someone's clay pot. Когда мы получаем богатство из чего-то глиняного сосуда. Now we expect them to be perfect, like Jesus. Мы ожидаем, что они будут идеальны, как Иешуа. They're not like Jesus. Но они не как Иешуа. Они не могут быть идеальными. But all of us carry a treasure within us. Но тем не менее, каждый из нас несет в себе богатство. See, so we have to learn to overlook the pot. We have to learn to receive from the treasure and not just look at the clay pot. Нам нужно научиться принимать богатство, а не смотреть только на глиняный сосуд. Why? Почему? Because otherwise you will not receive everything God has for you. Потому что по-другому вы не сможете получить то, что Бог имеет для вас. Because what God wants to give you is also going to come through people. Потому что то, что Бог хочет дать вам, оно придет от людей тоже. And that requires humility. А это подразумевает смирение. Because I will see imperfect people are going to be carriers of something I need. Потому что я увижу несовершенных людей, которые будут заботиться о том, чтобы дать мне то, что мне нужно. Right, otherwise you'll be of the club of people who says, "Oh, just me and God." Иначе вы будете в клубе людей, которые говорят только я и Бог. I'm so spiritual, it's just me and God together. Я такой духовный, что не имею ничего общего с ними. I don't need the church. Мне не нужна церковь. Why? We're going to have a church with no pastors. Или у нас будет церковь без пастырей. That's stupidity. Это бред. That's the stupidest thing I've ever heard. Это самая глупая вещь, которую я когда-либо слышал. A church with no pastors? Церковь без пастырей. Valentine was telling me about that yesterday. Валентин рассказывал мне об этом вчера. Thinking like, hello. Я сказал, алло. Да, stupido. Дурачки. What's wrong with people? Что такое с людьми? That's stupid. Они глупые. I don't need God's plan. Ну, тупые. Мне не нужен I don't need the body of Christ. Мне не нужно тело Христа. And God says to equip us, he gave us apostles, pastors, prophets, teachers, evangelists. Павел говорит, что Бог, чтобы наделить нас способностями, он дал нам апостолов, пастырей, учителей. And that we're reading here that in the saints we have all the different gifts we need that God has placed. И мы здесь считаем, что в святых мы имеем богатство, которое Бог поместил в них. Lord have mercy, we say in English. Sorry? In English we say, Lord have mercy. И мы говорим в английском, в русском. If I was African American, I would say, Lord have mercy. Excuse me. Okay. You don't understand that, but it's okay. No, we have the same saying. You have it? Yeah. You hear what I'm saying to you? Слышите, что я говорю вам? The glory of his inheritance of the saints. Another bird just went walking by. Еще одна птица прошла. Итак, богатство славного наследия его для святых. Number four. Четвертое. The exceeding greatness of his power toward us who believe. You mean about the revelation? Yeah? To pray about the revelation of the exceeding power. Yeah, we need to pray for a revelation of his power. Yeah. Итак, нам нужно молиться об откровении, о его безмерном величии, могущества его в нас, верующих. You won't get to your destiny without God's power in your life. Вы не сможете достичь цели или своей судьбы без Божьей силы и могущества. I think inside we know that. Я думаю, что внутри мы знаем это. I can't do this by myself. Я не могу это сделать сам по себе. Not enough. По своим силам недостаточно своих сил. I'm too human. Я слишком человечный. So it says you need to pray for a revelation of how much power is available to those who believe. Итак, нужно молиться об откровении, понимание, сколько силы дано верующим. So you have to understand if God has called you, he will give you the power to do it. Вы должны понимать, что если Бог призвал, он даст силы делать это. See, God only gives you the grace or the power for today.
He only gives you what you need for today. Он дает вам только силу и благодать на сегодняшний день. He won't give you what you need tomorrow, today. Он не даст вам то, что вам нужно завтра, на сегодня. See, and that's a lot of times what our problem is. И это часто становится нашей проблемой. We think of all the things that could happen, right? And it gets bigger and bigger in our minds. Мы часто думаем о вещах, которые могли бы произойти, и это накапливается и накапливается в нашем мышлении. And we become weak. И мы становимся слабыми. But God only gives you what you need today. Но Бог вам дает только то, что вам нужно на сегодня. See, are you making it today? Вы действительно ли вы совершаете то, что должны сегодня? Hallelujah. Аллилуйя. You're gonna make it tomorrow. Вы сделаете это завтра, and да? The next day. И в следующий and день. The next day. И в следующий день. But when you try to worry about tomorrow, но когда вы начинаете заботиться о завтрашнем дне, then you become weak today. Вы становитесь слабыми сегодня. It takes away your strength. Это забирает вашу силу. It takes away your strength. Это забирает вашу силу. But when you have faith, если у вас есть вера, но когда God у вас есть вера, give you what you need today, Бог даст вам то, что нужно сегодня. Then that's all you need. И это все, что нужно. It's very simple, but it works. Это очень просто, но это работает. Jesus said, pray for daily bread. Иисус сказал, молитесь о хлебе насущном на каждый день. And we say, I want one month's bread. А мы говорим часто, что мне нужен хлеб на месяц. He doesn't promise one month's bread. Но он не сказал и не обещал хлеба на месяц. Right? He gives you daily bread. Он дает каждый день. На каждый день. И так нам нужно молиться об откровении и понимании, сколько силы дано нам. This is what I've learned about God. Вот что я познал о Боге. He calls you to do what you cannot do. Он призывает вас делать то, что вы сами по себе делать не можете. So that when he does it through you, поэтому, когда Он это делает через вас, then he gets the glory. Он получает славу. Right? Right? New Year. Новый год. So maybe tomorrow at the beginning of the class we can just make an announcement because it's easy to forget. Может быть, завтра сделаем объяву вам. Okay. So tomorrow when you come in, turn the phones off. Okay? Когда завтра только придете, выключите свои телефоны. I've been in church many times when my phone was on. Я знаю, что легко забыть. Я много раз был в церкви, и мой телефон начинал звонить. And by the grace of God, it's never rang for me. my mind is never. I've had good luck. It's never rang when I was in church. Я забывал выключать телефон, но по милости Божьей мне никогда не звонил еще в церкви. So I know that happens. Поэтому я знаю, что. But it is disruptive. So tomorrow, when you come in, you know, let's remind each other. Okay. Поэтому завтра напомните друг другу и не забудьте. I only have a few hours, and I've come a long way to be with you. Потому что у меня всего лишь несколько часов с вами будет. Okay, and I want to give you everything God has for you. Я хочу вам дать все, что Бог приготовил. It's not because I'm so important. Не потому что я такой важный. Okay, those four things he wants us to pray for. Итак, вот это четыре вещи, о которых он хочет, чтобы вы молились. So, our responsibility then in that is to believe. И наша ответственность в этом верить. Let me say that again. Позвольте мне еще раз сказать. If you're going to experience what God has to you, you have to believe that. Если вы хотите испытать то, что Бог имеет для вас, вы должны верить в это. Hear me. God's plan for you will not come as the days go by. God's plan for you is not going to automatically happen. А Божий план не произойдет автоматически, как день за днем приходит. It's going to come as you exercise faith. Божий план будет исполняться в вашей жизни тогда, когда вы будете действительно тренировать свою веру, развивать свою веру. Right? These four things we just said we have to. Вот эти четыре вещи, о которых мы сейчас говорили. So that when bad things happen, итак, когда происходят плохие вещи, I say, God, you are good. Я говорю, Боже, ты хороший, ты добрый. See? Or I say, oh, I've been a bad person, and now God is punishing me. Или я говорю, нет, я был плохим человеком, теперь Бог меня наказывает.
And then I don't go forward with what God has for me. И поэтому я не могу пойти дальше с тем, что Бог имеет для меня. So when bad things happen, I still say God is good. И когда происходят плохие вещи или неприятные, то я все равно говорю, Бог добрый. I trust in his wisdom. Я доверяюсь Его мудрости. And we begin to praise him. И мы начинаем славить Его. I feel like when we come together in a church service and we worship and praise God, когда мы приходим в церковь и начинаем славить и хвалить Господа, that's teaching us so we can do it when real things happen in life. Это учит нас и поступать так же, когда такие вещи случаются в наших жизнях. See, it's powerful. Это очень сильно. But it's teaching you so when you really need it, you can do it. Но это учит нас тому, что когда действительно мы в этом нуждаемся, мы это говорим. See, God will be who you declare him to be. Бог будет для вас тем, кем вы провозглашаете его в своей жизни. Вот в чем смысл прославления. God, I declare that you are good. Боже, я провозглашаю, что ты добрый. You know, God, I declare that you are faithful. Боже, я провозглашаю, что ты верный. Because that was the test to Job. Потому что это было испытанием Иова. Right? The devil said, if I do bad things to him, he will curse you. Он сказал, что если я сделаю с ним плохие вещи, то он отречется и проклянет тебя. Right, and then God said, okay, you can do certain things, because I don't believe he will curse me. И Бог сказал, что хорошо, сделай определенные вещи, потому что я не верю, что он оставит и проклянет меня. И Иов ничего не понимал. But he never cursed God. Но он не отвернулся от Бога. Even his wife, the devil spoke through her mouth. Даже его жена, дьявол говорил через нее. Just curse God and die. Сказала, прокляни Бога и умри. Because that's the truth. That's the truth. What she said. Потому что это правда то, что она сказала. You curse God, you cut off the life. Если ты проклянешь Бога, то отрежешь жизнь от себя. God will be who you declare him to be. Бог будет тем, кем вы провозглашаете его. See, God responds to faith. Бог отвечает на веру. So we have to learn to declare his mercy, his character. Поэтому нам нужно учиться провозглашать его милость, его характер. In life situations. В жизненных ситуациях. See, then it goes from your head to your heart. Потом это исходит из вашей головы в ваше сердце. I can tell you, I've had many trials. Я могу сказать, что у меня было очень много испытаний. I've failed in many ways. И я очень во многих потерпел неудачу. I'm still standing here today. Но я все еще стою здесь. I still love people and I still love the Lord. Я до сих пор люблю людей и Господа. Because I've learned this. Потому что я научился этому. It works. И это работает. Otherwise you'll become bitter. И иначе приходит горечь. Right? Angry. Злость, disappointed. Разочарование. See, it feeds all your insecurities. И это подпитывает все вот эти вот всю эту незащищенность. Okay, so we are going to fear people, or we're going to fear God. Итак, будем ли мы бояться людей или Бога? Let's talk about the fear of people just for a moment. Давайте немного поговорим о страхе перед людьми. John chapter 12, verse 42 and 43. Repeat that again, please. John 12, 42 and 43. Иоанна 12, 42 и 43. Go ahead, read it when you find it. Впрочем, и из начальников многие уверовали в него, но ради фарисеев не исповедовали, чтобы не быть отлученными от синагоги, ибо возлюбили больше славу человеческую, нежели славу Божию. Okay, the reason we fear people. Причина, по которой мы боимся людей, is because we believe they will give us what we need. Это потому, что мы верим, что люди дадут нам то, что нам нужно. See, if you are controlled by wanting to please people, если вы вами движет чувство, желание, чтобы знать, что люди думают о вас. Then all your words, your actions, your life will be controlled by other people. И тогда ваши слова, ваша жизнь, ваши дела они будут контролируемы другими людьми. In other words, you always want to know what is people's opinion about you. Другими словами, вы всегда будете желать знать мнение людей о вас.
You know, there's been many times I've done the right thing and people thought I did the wrong thing. Вы знаете, часто когда я делал правильные вещи, многие люди думали, что я делал неправильно. See, many times God has had me do things and say things that people didn't like. Часто Бог говорил, чтобы я говорил слова или делал определенные вещи, которые людям не нравились. They didn't want to hear it. Которые и люди не хотели это слушать. So then now you're going to be criticized. И в таких случаях тебя начинают критиковать. Люди начинают пускать слухи о тебе. Но хотите ли вы жить жизнью, которая удовлетворяет людей или Бога? И другими словами можно сказать, что страх перед людьми — это поклонение людям. Потому что мы тогда больше заботимся о том, что они думают, чем о том, что думает Бог. So that's why the Bible says that we should fear God. Вот поэтому Библия говорит, что мы должны бояться Господа. It's talking about we should worship God. И другими словами, мы должны прославлять Господа. See? What is the fear of the Lord? В чем заключается страх Божий? That we're concerned about His opinion. То есть заключается в том, что мы обеспокоены именно Его мнением. Что Бог думает об этом? Если мы так делаем, то Он становится целью нашей жизни. Если мы прославляем Бога, это значит, что мы ищем Его, чтобы дать нам то, что нам нужно. Таким образом, мы ожидаем, что Он даст нам то, что нам необходимо. Но если мы боимся людей, мы ожидаем, что они нам дадут то, что нам необходимо. Что же Саша думает о моем учении сегодня? Я надеюсь, я ему нравлюсь. И в другой день он увидел меня в определенной ситуации, в которой он не знал всего, но выглядело, что я не прав. Но мне нужно дать ему четкое и большое объяснение, чтобы он думал хорошие вещи обо мне. Иногда нам нужно выглядеть плохо, ничего страшного. Даже если вы делаете правильные вещи. Вам не нужно всего объяснять, чтобы выглядеть хорошо. Если вы защищены в Божьей любви, и вы знаете, что вы сделали правильно, пусть Бог будет вашим защитником. Пусть Бог будет тем, кто объясняет вам что-то. И в перспективе Бог выведет все на свет и покажет свой свет во всех этих ситуациях. So, if we worship God, then we trust Him to give us what we need. И когда мы прославляем Бога, мы доверяем Ему давать нам то, что нам необходимо. So God wants to show you what to do with the insecurities. Yeah. God, oh, sorry. Okay, so as you see insecurity in your life, когда вы видите незащищенность в своей жизни, don't see it as a bad thing. Не считайте это плохой вещью. I mean, it's a normal thing. We all have that. Я имею в виду, что это нормально. У всех есть незащищенность. But then ask God to begin to heal those insecurities. Но просите Бога, чтобы Он исцелял вас в этой незащищенности вашей. See, look for the lie. What is the lie you believe? Ищите ложь, в которую вы верите в своей жизни. If you have an insecurity, it's because you believe a lie. Если есть у вас незащищенность, то значит есть какая-то ложь, в которую вы верите. Right, I feel insecure, so I think I'm a little bit stupid. Я чувствую незащищенность, и поэтому я думаю, что я глупый. And so if I think I'm a little bit stupid, I'm fearful to try new things where other people will see me fail, because then I really feel like I'm. Так как я себя считаю глупым, то тогда я боюсь пробовать себя в определенных вещах, чтобы люди обо мне не подумали. I feel so bad when I fail again. И потому что я снова себя буду чувствовать очень плохо, когда провалюсь.
And you know, I'm worried about what everybody else thinks of me. И я очень обеспокоен, когда люди говорят то, что они думают обо мне. So you replace the lie with the truth. То есть ложь заменяет правду. Is that, I'm not stupid. Я ведь не глупый. You know, we're all different. Мы все разные. I'm very intelligent in certain ways. Я, ну, я развит в определенных вещах, I понимаю am. Определенные вещи. But in some ways I'm not very smart. I'm not, it's just not my gifting. Но в некоторых вещах я не такой уж, ну, смышленный, потому что это не мое дарование. So over the years I've become secure in that. И спустя, с течением времени, с течением определенных лет, я защищенным становлюсь. If you're very good mechanically, I don't feel inferior. Если, например, у вас хорошо получается в механике, то я не чувствую себя униженным рядом с вами. Or if I try to draw a picture, you know, of people doing something, it looks like little stick people. Когда я, или, например, когда я что-то рисую, когда рисую людей, то это как эти палочки какие-то получаются. You know, and someone who has an artist gift, they can make it really look like the person. Но и когда будет художник рисовать, конечно, он нарисует какого-то человека нормального. Well, if you are always around other people that do everything better than you, you could feel very secure, insecure. Ну, конечно, когда вы находитесь рядом с людьми, которые постоянно делают вещи лучше, чем вы, то вы можете чувствовать вот эту незащищенность. You need to start asking the Lord, who am I? Но вы должны спрашивать Бога, кто я? Who are you? Кто ты? What are you good at? В чем вы хороши? See, what motivates you? Что мотивирует вас? Do that. Делайте вот это. See, and you'll find fulfillment in your life. И вы найдете исполнение и полноту вашей жизни. And then you can enjoy the benefit of others who do other things better than you. И таким образом вы будете наслаждаться результатами того, что другие люди делают лучше вас. But I promise you, if you start asking the Lord, who are you? What is your calling? Why were you made? He'll show you. И я обещаю, что когда вы будете у Бога спрашивать, кто вы, для чего вы созданы, для какой цели, то Он покажет вам. And then we begin to serve each other with what God made us. И потом мы сможем служить друг другу на основании того, каким Бог нас сотворил. See, that's what I do. I serve others with what God has given me. Вот что я делаю. Я служу людям тем, что Бог дал мне. So when I told people I was called to teach, they didn't think I was called to teach. Когда я сказал людям, что я собираюсь учить, они не думали, что это. Because I was so insecure. Что я, у меня получится, right? Потому что я чувствовал незащищенность. But that's not who I was. Но это не то, кем я был. But inside I knew. Но внутри себя я знал. That I had a calling to do that. Что у меня было призвание к этому. And then over time God made the way. И спустя определенное время Бог это исполнил. See, that's how he gifted me. Вот как он меня, какой дар он мне дал. And it's what I enjoy doing. Вот что мне приносит удовольствие, когда But я делаю. I could spend the whole day telling you things I'm not good at. Но я могу также потратить целый день, рассказывая о том, в чем, что у меня не получается в жизни. See, I like me. Но я себя you принимаю. May not like me, but I like me. Вы можете меня не принимать, и я могу не нравиться, но я себе нравлюсь. I mean, I hope you like me, but if you don't, it's okay. Ну, я имею в виду, что ну, хорошо бы, чтобы я вам нравился, right? Но если нет, так нет. And see, that's how God wants to make us all. Вот как Бог хочет, чтобы мы реагировали. It's healthy. Это здраво. You know, we begin to like ourselves. Мы начинаем любить себя и принимать себя. You know, and who I am, and I just be me. Теми, кем мы есть, вот просто быть собой. And if some people don't respond well to that, that's okay. Если люди, если некоторые люди нормально на это не реагируют, ничего страшного. I love people who are just being themselves. Я люблю людей, которые могут быть собой. That brings color to the world. Это раскрашивает мир. So here's something very important. Есть очень важное. Then we need to start speaking to one another words of life. Нам нужно говорить друг другу слова жизни. See, we can't build prisons around each other. Мы не должны строить тюрьмы вокруг друг друга. And we start, you know, saying this is who you are because this is who you are today. Мы не должны говорить вот то, кем ты есть, потому что ты такой сегодня. So we have to begin to release each other, encourage each other. Нам нужно высвобождать друг друга и ободрять друг друга. You know, help each other to grow. Помогать друг другу расти. And allow each other to fail.
и позволять друг другу совершать ошибки. Церковь должна быть самым безопасным местом на земле. But often that's not true. Но часто ведь это неправда. Often when people fail in church, people talk about them. Когда часто, когда люди ошибаются в церкви, другие верующие начинают о них говорить и сплетничать. See, when we do that, we destroy people. Когда мы так поступаем, мы разрушаем людей. God is trying to build them up. Бог пытается их восставить, восстановить. And we're tearing them down. А мы их унижаем обратно. And what does Scripture say? А что Писание говорит? God said, "He who destroys the church, God will destroy." Говорится о том, что кто разрушит храм Божий, того покарает Господь. Right? See? He said, "He who destroys the body, God will destroy." Те, кто разрушает тело Божие, тех Бог разрушит. A lot of people think they don't like me saying this. И люди некоторые не, им не нравится, когда я это говорю. But I'm going to say it to you. Но я вам это скажу. If you tear down people, если вы унижаете людей, then you will be torn down. То вы будете унижены. In other words, what you do will not work. Другими словами, то, что вы пытаетесь сделать, не получится. Your life will not prosper. Ваша жизнь не будет иметь успеха. I promise you. Я обещаю вам это. I'll tell you the truth. It's the word of God. Это Слово Божье, это истина. But if you bless people and you encourage people, но если вы благословляете людей, ободряете их, right? When they fail, you don't talk about them. Когда они ошибаются, вы не говорите об этом. But you speak mercy and kindness and encouragement. Но вы говорите в милости, в доброте и в с ободрением. See, then you are building up what Yeshua is building up. То вы восстанавливаете то, что Иешуа восстанавливает. Jesus is building the church. Иешуа строит церковь. And then sometimes people in the church are tearing it down. А иногда люди в церкви сами ее и разрушают. And they don't realize it, but they're actually working against God. И они этого не осознают, но фактически они работают против Бога. If you work against God, your life will not prosper. Если вы работаете против Бога, то ваша жизнь не будет иметь успеха. You will not experience what God has for your life. Вы не сможете испытать то, что Бог имеет для вас в вашей жизни. You are stuck right there. Вы застрянете именно там. See? It's sad. И это очень печально. Because the one place people should be able to come to be encouraged and learn and become the real person God called them to be is the church. Потому что место, в котором, которое люди призваны и призваны там становиться тем, кем они есть, это церковь. So when does gossip and slander stop in the church? When does it stop? Когда прекращаются всякие сплетни в церкви? When the people decide they don't want it anymore. Когда люди решают, что им это не нужно больше. If you have gossip and slander in your church, если у вас есть сплетни в церкви, whatever в общине, church you belong to, неважно, какой общине или церкви вы принадлежите, it's because the people decided that they like it, or they fear people more than God. Это потому, что люди решили, что им это нравится, или они боятся людей больше, чем Бога. I made a decision many, many years ago. Я принял решение много лет назад. When people start talking negative about another person, когда люди начинают говорить негативно о ком-то, I look right at them. Я смотрю на них. And say, you know, I don't want to hear it. Я говорю, я не хочу вообще это слушать. Makes people angry. Это иногда злит людей. I don't care. А мне все равно. Be angry. Будьте, злитесь на меня. Because I am not going to let you stop God's plan for my life. Потому что я не хочу позволять вам останавливать Божий план в моей жизни. I'm not going to let you steal from me. Я не хочу позволять вам воровать у меня. Because that's what we're doing. Потому что вот что мы we're делаем. We're letting them steal God's blessing from us. Таким образом мы позволяем тому, чтобы были украдены Божьи благословения от нас. Because we sit and listen to it. Потому что мы сидим и слушаем эти сплетни. Даже если вы не участвуете в этих сплетнях. Но если вы слушаете их, это уже то же самое. И когда же это прекращается? Когда вы решаете, что я не хочу этого слушать. И когда достаточное количество людей прекратит это делать, это действительно прекратится. И что произойдет? Новая жизнь придет.
жизни людей изменятся. Because the church is a safe place. Потому что церковь призвана быть местом безопасным. I want to see people's lives changed. Я хочу, чтобы жизни людей менялись. But I'm telling you, the world, they walk in, they know. When the world comes in, they know if it's a safe place or not a safe place. Когда люди из мира приходят туда, они понимают, безопасно это место или нет. People can smell it. Люди могут это унюхать. They know when there's love there in life and when there's not. Они могут понять, есть ли там жизнь и любовь или нет. Everybody with me? Вы понимаете, о чем я? So why am I here this week? Почему я здесь на этой неделе? Because I've experienced many things in my life that God did that I would have never dreamed He could do. Потому что Бог сделал в моей жизни такие вещи, о которых я даже не мечтал и не думал, что они произойдут. And it's because I began to learn the ways of God. И это потому, что я начал учиться Божьим путям. See, how God works. Как Бог действует. How God thinks. How God thinks. Как Он думает. So I'm talking to you about the ways of God. Итак, я говорю вам о Божьих путях. Because I want you to be blessed. Потому что я хочу, чтобы вы получали благословение. I want you to have peace in your heart, я хочу, чтобы у вас heart. Был мир и радость сердца. I want you to experience what God has for your life. Я хочу, чтобы вы испытывали то, что Бог имеет для вас. You know, and that you fully one day when you stand before the Lord, you're going to see what He has for you. Чтобы однажды, стоя перед Ним, вы видели, что Он имеет для вас. And you won't be disappointed. И вы не были бы разочарованными. Okay, so how much time do we have left, sir? Сколько у нас осталось? 7 minutes. 7 minutes. Okay, does anyone have a question? Есть у кого-то вопросы? I have a question. Sure. But you was talking about that, like, we don't need that. You made an example like 8 hours prayers and so on, but if we change our mind, I think that we realize then that to know the Lord's ways, we need to pray and to look for Him in Scripture and in prayer. Right. So it's not what you do; it's why you do it. Yeah. Okay. So I got it. No. Go ahead. Translate. Yeah. Ну, я спросил, получается, ведь когда он говорит, что нам не нужно вот эти жертвы, там длинные молитвы и все такое, я говорю, но с другой стороны, чтобы понимать Бога и знать Его пути, нам нужно молиться, и чем больше мы молимся, тем больше мы понимаем. И он говорит, да, просто что он имел в виду, что дело не в том, что ты делаешь, а дело в том, почему ты это делаешь и для какой цели ты это делаешь. То есть не молиться ради того, чтобы молиться, а молиться ради того, чтобы познавать Бога и так далее. Once, when I was in Bible school, I read a book about visions of heaven. Я когда был в библейской школе, мне попалась книжка «Видение рая». And I decided I wanted to have some visions of heaven. И я решил, что мне тоже нужны какие-то видения о рае. So I thought, how am I going to have visions of heaven? И я начал думать, как же ж мне получить видение о рае? I have to fast and pray. И мне нужно, значит, поститься и молиться. Because that's what spiritual people do. Вот что делают духовные люди. Right, so I began to fast and pray. Я начал поститься и молиться. So every time when I would normally eat, I would pray. You know, so at lunchtime, dinner time, breakfast, I would pray instead of eating. Ага. То есть во время вместо приемов пищи я молился. And at that time in my life, I was seeking God a lot. I was praying about 4 or 5 hours a day. И so I was praying then about 10 hours a day. И в то время я мог где-то 10 часов в день молиться. And I only drank water. И я только пил воду. So 1 day, 2 days, 3 days. 1 день, 2 дня, 3 дня. You know, 4 days, 5 days, 6 days. 4, 5, 6. 7 days, 8 days, 9 days. 7, 8, 9. 10 days. 10. And on the 11th day, и на 11th день, God spoke to me. Бог проговорил. And I was in Bible school. Я был в библейской школе. So everyone was going after classes to lunch, and I felt very spiritual because I was going to pray. Все шли на обед, а я чувствовал себя очень духовным, потому что я иду молиться. We all get a little bit, you know. And so I went in my room and I got on my knees and it was dark and I got down before God in prayer. И я зашел в свою комнату, было уже темно, я встал на колени, молился. And God spoke to me. И Бог проговорил мне очень четко. Do you want to know what He said? Знаете, что Он сказал?
He said, the only thing you will get from this fast is hungry. Все, что ты получишь от этого поста, это голод, Бог сказал. Будешь голодным просто. I was very disappointed. Я был очень разочарован. I was like, I rebuke you, devil. А я сказал, я запрещаю тебе, дьявол. And I prayed again for about 5 minutes. Я еще минут пять молился. But I knew. Но я знал. So then I looked at my watch. Я посмотрел на часы. And I thought, if I hurry, I can get lunch before it's finished. Я, ну, но я уже все знал, и я подумал, что если я поспешу, я еще на обед успею. So it's not what we do. То есть дело не в том, что мы делаем, it's why you do it. А почему мы это делаем. So God's not expecting you to suffer to get things. Бог не ожидает, что вы будете через страдания получать от Него что-то. But he wants you to seek him. He wants you to pray. Он, конечно, хочет, чтобы мы искали Его и молились. But it's with an understanding that he loves you. Но с пониманием, что он любит нас. You know, you're not paying for something with prayer. Мы не платим своей молитвой за что-то. And when I get so many hours, then I can buy something. То есть у меня накапает там куча часов, и за эти часы я смогу что-то купить. If I need new shoes, that's 10 hours of prayer. То есть, например, мне нужны новые ботинки, значит, 10 часов молитвы. If I need a car, it's 1,000 hours of prayer. Если машину, то уже 1,000 часов молитвы. I need to find the right life partner, that's 10,000 hours of prayer. А если мне нужен вообще муж или жена, это 10,000 часов молитвы. Yeah, a lot of people underneath, they would not say that, but that's how we think. Многие люди этого не говорят, но так думают. So as you understand who God is, но если мы понимаем, кто Бог есть, and you become secure in your relationship with him, и вы чувствуете себя в безопасности в своих отношениях с Ним, you know, you realize he's for you, he loves you. Вы понимаете, что Он для вас и что Он любит вас. He knows you're gonna fail, he knows you're gonna sin. Он знает, что вы можете ошибаться, что вы можете грешить. He doesn't say wrong is right. Он не говорит, что плохое это, то есть на неправильное он не говорит правильное.